Но насчет Хуанта Рамуса тут вообще никаких вопросов. Я просто подошел и сказал, что на первом месте должен быть fair и это правило мы не имеем, не имеем права нарушать никогда. Нам с, с Рамосом просто общения не получилось, потому что я просто подошел к тренеру и сказал, что нам на первом месте должен быть фэрплей. Честно вам говорю, если бы у меня такой был эпизод, я бы просто вышел на поле и своих бы футболистов восстановил. Или же бы потом им сказал, чтобы они, если судья бы даже засчитал такой мяч, я бы сказал пропустить. Так, Чорноморець, безперечно, краща команда, але довести це одесити змогли лише на 95 й хвилині гри. Тернополяни ще не звикли до безкомпромісності вищих дивізіонів на мить зупинилися, коли їхній гравець травмувався, і отримали вирішальний гол від Діденка. ФК Тернополь со слізами покидав четвертьфінал. Сльози обіди, тому що десь можливо. Я не сподівався, що футболіст. может таки Обиженная на соперника и арбитра публика после свистка ринулась выяснять отношения. Кто-то в толпе даже ударил автора гола Диденко. Ну это просто, мы не имеем права до такого опускаться. Даже если идет борьба за золотые медали или там за что бы то ни было. На первом месте есть... Честная игра.